Привет подписчикам нашей группы. Фишку. Выбрались порыбачить, давно уже не был на рыбалке, заняты были. Вот. Но сегодня ловлю первый раз, что самое интересное, первый раз на ультралайт приехал ловить. Первый раз держу, ну палки что в магазине держал, но ловить первый разочек. Сколько тут тест? 12 грамм. Вот, катушечка Redark, 2000. Вот. Шнур не знаю какой там стоит. Палка Kingfisher 7. Да, Kingfisher 7. Вот. Ну, Серега блюбертик. Ну мы да. Вот. Ну, Экусима 2000, леска 0,16. Юра ровный. Блюберт 0,55. Администратор группы Рука Рыбака. Сейчас приблизим, уже ловит. Уже ловит. Ну, только начинаем. Так, будем ловить, продолжим, да, съемочку. Ну и в конце снимем отчетик. Да. Все. Ну вот, поймали первую рыбку. Серега. Первого окушочка. Начало. Ну, разловили. Прошло минут 5-6. Рейнсовский силикончик. Вот. Ну, будем продолжать дальше. Сейчас, наверное, я на силикон буду переходить. Так. Давай, рыбка. Давай. Ультралайтовая рыбка. Вроде только что срез был, а у меня стоит сталечка. Наказали мы ее чуть-чуть. Карандашик. Вот. Первая рыба, что я ловлю ультралайтом. Ну не поверите, 2 грамма чебурашка. 3 грамма, да? И удар такой четкий, блин. Класс. И реперочек вот такой. И реперочек вот такой. Big Bait Baits, да. Хорошая приманочка. Так что я все, загорелся ультралайтом, удар в пятку. Так подача хорошая была, беру да? палку, да. Ну все, будем продолжать. Фишку? Фишку. Обед. И наклейку нормальную покажи. Что? Наклейку нормальную покажи. Сейчас. Вот. Он сам уже пишет, спрашивает. Ну расскажи что-нибудь. Что, нормально? Что-то. Сейчас, секунду. Что-то оно. Да, это плохо. О, Перекусили, а 100 грамм выпили. Клёва нет вообще. Нет, тут клёва много. Но пушки все не хотят захватывать. Серега за окуня поймал. Я поклёв. вот он один окунь. А второй снимает. Ну сейчас попробуем до 6 половин, если не будет поклёвать, поедем. Попробуем сюда. Тоже вон рыбаки сидят. Отдыхают. Давайте сало дойдем, внизу там. Что тут у вас осталось? Юра, бери. Любимый завтрак Богомаза. Давай, я Да? бутерброд завалю с Серегой пополам. Ну все, будем ловить. Будем, да, продолжать. Сейчас пообедаем. Я, как всегда, должен сработать закон бутерброда. Так он у меня постоянно, я тебе говорю. Я тогда вот когда сама тягал, так тоже поел. Ну и такое ощущение, сейчас поймаю. Со второго забросить не надо. Покажи прикормку. Сало это домашнее. О, картошечка. Все свое, все домашнее. Так, остальное все съели. Да. Так, ну что-то тут Сергуня тянет, блядь, убийца окуня, блядь, и всего остального, блядь. Не знаю. Сейчас будем смотреть. Да. Ну вот, взял судачка. Красивого, красавец. Моего, то что только что было 3 удара у меня, блядь, сразу. И... Так что вот, такие судаки ловятся деснянские, очень красивые. Так что, будем продолжать.
конечно. Но привез нас сюда вот этот человек. Я думаю, вы Я уже только его что знаете был, понял, по двойной рыбалкам. удар четкий, и Серега добивает. То есть Вот, так, ну, вторая будем продолжать. поклевка случилась буквально минут 7 прошло, да, 7, наверное, максимум прошло. Вот идет тоже, наверное, небольшой, говорит, такой же. Так, ну вот где-то он здесь вот, а вот он, да, небольшой, Нормально такой. большой. Ну, Серега, все, всех обловил. Ну да, молодец, честно говоря, молодец, даже не дает мне, блин, половить, потому что я это, второй. Васе Гораевскому привет. Судак пошел. Так что такие дела. Снимаем, да, вообще, блин, заколупал. Опять, блин, поклевка, надо обойти. Блин. Подобрал Вон, приманочку. так, Ну, это вот спустится. да, небольшой, но Убирать. так вот. Сюда не свалит опять? Третий, блин, в течение, не знаю, наверное, минут 20. Так что, блин. Так что рыбалка нормальная. Да. Приехали на судака, попали. У меня поклевка же с того места была. Серега второй снимает. Показываю. Привет, Виталик. Такую рыбу надо отпускать. особенно Вот так. судака. Все, порядок. Маму и папу позови. Все, погнал звать. Вот он. Я тяну, думаю, когда оно опустится. Хорошая. Нормально, Лень. Красавчик. Так, не представляй. Семья без Вот. Она взяла и пошла вперед, понял? Так, Юра, счастливое лицо обладателя кубка. Ну вот такая вот, смотрите, красавица. Перед собой, да. Хорошая. Да неудобно перед собой, не хочу, чтобы она Все, шла. хорошо. Красавчик. Помимо судака, щука. Вот и рейс сработал. Так, Так Леня, что так. давай, включай вторую передачу. Залегка. Сейчас поймаем. Понятно, мне все равно я-то свою рыбу поймаю. Фишку покажи, тогда будет клевать. Выплески эмоций. Зубы уже поменяла. Есть холодненькие. Красавица. Ну, итог, переехали, ловили мы на ультралайт. Бедняга. Переехали, я говорю, поедем на хорошее секретное место порыбачим. Да. Итог, 3 судака и щука, это пока. Да, еще часа не прошло, ребята, я вам хочу сказать. Но это место, я здесь приезжал меньше 3 рыб при самом плохом клеве. И бывало такой разнобой, щука, судак. И взяла нападение. Ух, смотри, как ужрала, блин. Да, шахту Шахта самую. там блядь. вообще. Самую шахту. Кровище, правда, ну ладно. Да, так Виноваты. в жабры залезла, она уже... Ну, Юра обкотлетился сегодня. Не, не будет пускать. Ровно душечка. Ну, здесь, дома я кантер запрузы. Берите жен с собой. Вот видите? Говорят, женщина на рыбалке не Да. выносит. Ну, у нас наоборот сегодня. Да, у нас все... У меня, По две, фэншую. у меня 2 поклевочки, Да, тех сейчас я не реализовал. новые взгляды, сейчас уже все пересмотрели. Так, все, берем тебе спиннинг. Тенрю там, у Короче, Лени есть Вы тенрю. из меня сделаете активного рыбака. Давай я тебе дам БВ, у меня же есть это. Пинцет? Не пинцет, у меня есть Плоскогубцы, карсан и это. конечно. Так, ну что, все, хватит. Все, да, снимай. На. Побежал. Я ж карсан Юра. есть и это. Ну все, продолжаем игру. Да. Да, Леня разбомбился под вечер, это уже заходит солнце. Короче, ой, ребята, одна беда. Так что... Глаз твою мать. Серега, а ну где оцени, выживет или нет? Так, итог рыбалки. Ну еще не итог, еще половина. Ай, что, смотри. Я только сам отдирал, летал на килограмм 40, но не выжил. Что, 4 судака, да? Ну да. Точно. Хорошая точка. Рабочая она, проверена уже раз. Ну что, итог снимем попозже, еще половим немножечко, да? Да. Все, давай. Вот, да, да сколько, 3 минуты, наверное, ну 5 пусть прошло, да. Здорово. Вот. Секрет просто у меня. Да, что-то он, короче, стоял и тут начал секретничать, короче говоря. Ну, в общем, вот такая у нас рыбалка. Да, Такой грамм 700. да. Немножко больше, ну, уже... Ну, не гигант. Да, не гигант, ну, чуть-чуть побольше. Коптильный. Да. Ну, не просил. Хотя ували. Так опять же, смотри. Смотри, не просек, берет жадно.
Увалил опять в глаз. Вывалил глаз. Ну как вот так, жалко же рыбу такую. Вот, продолжим. Так, Потом ну я не знаю. Этот выживет? Глаз. Глаз. Они, наверное, не видно будет, блин. Я понял. Ну, блин, что ж поделаешь. Давай, буду менять приманку. Палочка наша, да? Вот, ну как порыбачили? Начали с ультралайта сегодня. На ультралайт не пошла рыбалка. Начали кубики Окунь. заработать. Каждому. Окунь отказывался брать, да. Вот, поймались там с десяток, наверное, то меньше, да? Да. Вот, переехали на хорошее место. У тебя глаза как у судака, Как у как судака. светятся красные. Да, то есть приехали на точку, там где рыба стоит постоянно. Ну, думаю, ну я еще здесь не был в этом году, как раз оказались здесь недалеко, решили проверить. Ну вот результат. Поклевок вообще было море. О, я же тебе говорю, глаза как у судака. Ну у да, тебя. поклевок было море. То есть как море? Поймали мы 5 судачков, да? 5 судачков. Да, 3 выпустили. отпустили мелких. Вот. Еще поклевок у меня было пустых 3. Ну и у каждого поклевок было много. А Юрчик он щучку. И еще вторая сразу у него срезала. Да, Срез вообще. произошел. То есть порыбачили отлично. Ну, Вот. берите жен на рыбалке, я хотел Да. сказать. Вот. Небольшие расстройства. И это, давно видео не было уже, давно не снимали, на рыбалку не ездил, потому что был занят. Ну раз вышел под пешеходный мост, наобрывался Да. и ушел. Вот. То есть, ну думаю, на следующих выходных мы еще в субботу вылетим, да, может среди Прорвемся, недели. если погода даст, Да. то прорвемся, я думаю. В общем, одно радует, Слишком- что Будет еще немножко повеселее. одно радует, что мне больше самое классное, что радует, что все мои точки, все начинают работать. Уже они проверены, приезжаешь Да, и ловишь да, да, рыбу, да. да? Вот, это результат. Ну еще что отпустили. То есть, ну, Ну, за рыбалку, скоро Леня. скоро открытие. У тебя глаза такие не Поедем- открываются. поедем. Скоро открытие. Уже, ну, воды, то есть, я имею в виду. Да. Поедем еще в другие места, там будет, я думаю, повеселей. Все, пока всем. Подписывайтесь в группы. Да. Все, всем пока. Всё. Ждите очередных видео. Все, чай пьем, срываемся. Давай, Юра, еще середку, пожалуйста. Я уже